западня. Смотри, шкипер, у губернатора там лодка. Скорее, скорее, живее! Что вы, как сонные мухи? Быстро, быстро! Скорее, время уходит! Ван Гульден уходит. Вернись, подлец, мерзкий трус. Огонь, топи их. Греби, Стиллер, греби. Кармо, всю свою силу вложите сейчас, и мы их догоним. Я его вижу. Ну же, вперед! Сдавайтесь, или я стреляю. Что, попал, шкипер? Ты ранил проводника, капитан. Дьявол оберегает это чудовище. Он хочет найти убежище на этом острове, но, клянусь, у меня будет его голова. Не снижать скорость. Догнать! Что это там? Их ждет корабль, черт побери. На берег быстро, пока они не открыли огонь. Быстро! Вон в ту бухту. Берегись. Туда, живо. Из преследователей мы превратились в преследуемых. Бежим. Там есть высокий холм. Если туда забраться, то будет хорошо защищенное место. Скорей.
Думы, они разобьют лагерь на берегу до утра, дождутся рассвета, а потом атакуют нас. Мы в западне, причем благодаря заботе нашего фландрийца, капитан. Пока мы свободны, у нас есть оружие. Хорошо, шкипер. Скажите, какой у вас план? Надо устроить затяжной бой как можно дольше, без сомнений. Что рано или поздно прибудет Холландер, и он нас спасет. Тогда займемся делом. Построим укрепление. Хорошо. Ланстиллер, возьми там камни и неси сюда. Вот хороший. Молодцы, ребята. Шкипер, а им будет очень непросто продраться сквозь это. Готов поспорить? Да мы себе прямо гнездышко тут соорудили. Спасибо, старина Ром. Дублин, и тебе большое спасибо. А я еще эту птичку благодарил. Капитан, они на середине склона. Пора стрелять, шкипер. Ну-ка, разнесем их в пух и прах. Вам всем надо сказать мне большое спасибо. Пока не до этого. Шкипер, вот моя идея. Мы сбросим эти камни на головы испанцам. Отличная идея, Кармо. Так и сделаем. Далеко отсюда тот остров. Всего пару миль. Ничего сложного для таких сильных рук, как наши. Это наилучший план. Тихо подойти к ним.
¿Qué pasa? ¡Peligro! Скорей! Скорей! Живо! За ними! Быстро! Скорей! Готовьтесь задорого продать свои жизни. Стойте и сдавайтесь! Никогда. Огонь! Жаль, что у нас такой бесславный конец, мой друг. Хочу сказать тебе кое-что перед смертью. Дублин, ты самая трепливая птица на свете, но ты также хороший друг и настоящий пират. Позаботься о Роме, ладно? Шкипер шагнул прямо в объятия смерти. Ваша шпага, сэр. Вы благородный человек, сэр, и для меня большая честь скрестить с вами шпаги. Это вы? Вы помогли нам бежать из Маракаиба. Я не забыл тот случай, когда я был в вашей власти, сэр. Для вас тогда была такая честь, что теперь вы сдаете меня Мальгундуну. Это было его горячее желание, но не забывайте, что мы поплывем на моем корабле. Вы ослушаетесь губернатора Маракаиба? Никогда бы не подумал такого. Я возьму вас на борт и закую в железо. А вот то, что произойдет потом, думаю, будет для него большим сюрпризом. Клянусь, вы получите сполна, я на вас отыграюсь. Нас, лордов Виндемиглии, никогда не испугать смертью. Зря вы пошли против меня, пираты. Неуважение к силе карается очень жестоко. Так сдерни меня на рей. Чего ты тянешь? Твоя жажда убивать не успокоилась после смерти моих братьев, да? Нет. На колени его, вот здесь, передо мной. Ваша светлость, я понимаю, что ваша дочь была взята в плен пиратами Тартуги. От нее есть новости? Увы, нет, но вы можете обменять этих людей на нее.
Нет. Я заплачу любой выкуп, чтобы только вернуть ее, но я не могу позволить остаться этим людям в живых. Пока он на свободе, моя жизнь в опасности. Крысы. Молодчина. Наш брат по крови. Ром! Ром! Ты их нашел? Тебя поймали? Открывай! Поздравляю. Дубленный ты, Ром, опять хорошо потрудились. Спасибо. Тихо, тихо. Все по местам. Скорей. Я пришел вернуть долг чести, сэр. Что вы задумали, милорд? Все просто, сэр. Вы оказали мне неоценимую услугу много лет назад. Теперь мой черед уравновесить чашу весов. Тогда Ван Гульден повесит вас, а не меня. Подумайте об этом, мой друг. У него нет повода подозревать меня. Он знает, что я джентльмен и держу слово. Однако, если потом, когда-нибудь мы встретимся с вами вновь, мы встретимся врагами. Прошлого для нас не будет. Мы воюем под разными флагами, увы. Милорд, вы не перестаете удивлять меня. Удачи вам и да хранит вас Бог. Thank you.
шлюпки. Да хранит Бог этого славного человека от гнева Ван Бульдена.